переходим к следующему этапу. Здесь мы можем использовать гипюр, сеточку, любую ткань, которая будет иметь прозрачность и какую-то фактуру. Я взяла сеточку. У вас есть ссылочка, где я ее покупала. Вы можете взять точно такую же, можете взять любую другую, которая вам понравится. Сначала я прикалываю ее и потом начну ее вырезать. Потому что я сразу буду по рисунку смотреть, где мне сделать длиннее дорожки, где сделать их короче. Сначала я смотрю, где у меня проходят веточки, и вот между каждой веточкой я вывожу такую волнистую линию из сеточки. Сначала я вырезаю более широкую полоску, и потом я буду ее постепенно уменьшать, делать ее волнистой, и в дальнейшем мы уже будем это все пришивать к крючку. Ткань у меня просто приколота булавочками. То есть я ничего не подклеиваю, не приклеиваю. Просто прикалываем, и потом это все пришьется и хорошо зафиксируется.
У меня есть вот такие камни, которые я взяла для этой работы. Один овал и другой такой вот нестандартной формы. Я достаю сначала страз из ЦАПа. И для того, чтобы создать еще дополнительную фактуру на камне, я буду обтягивать камень. Один я буду камень обтягивать белым гипюром, и один камень я буду обтягивать черной сеточкой. Вот такой у меня белый гипюр с черными прожилочками, ниточками, и один черный гипюр. И также я буду использовать серебряную металлизированную нить для дополнительной еще обтяжки. Значит, как я обтягиваю камень? Я захватываю ткань, как бы мы обнимаем тканью камешек и просто прошиваем как можно ближе к основанию самого кристалла. Если вы возьмете плоские камни, то они могут у вас не совсем плотно потом прилегать к ткани, если вы будете их обтягивать. То есть, когда мы все-таки обтягиваем в ЦАП, потом ложим камень, он у нас более защищен. Но опять же, плоские камни тоже можно использовать и обтягивать их тканью и различными материалами, как-то еще дополнительно обыгрывать это все. И теперь я просто поверху этой ниточкой начинаю обвязывать камешек, создавая еще дополнительную фактуру. Стараюсь в хаотичном порядке оплести камень так, чтобы это было равномерно со всех сторон. Следите за тем, чтобы ниточка не съезжала. Иногда бывает, она может соскользнуть и уйти наизнанку. Достаточно таких 5-6 обмоток для того, чтобы уже создать этот дополнительный эффект. В конце завязываем узелочек. И после того, как мы завязали узелок, прячем обратно камень изнаночной стороной в ЦАП. Хорошо все фиксируем, закрываем. И камень готов дальше уже к работе.
Желательно сразу заранее продумать, сколько вам нужно камней, обтянутых темной тканью и светлой тканью. Или если вы будете не обязательно темной, светлой обтягивать, если можно в принципе обтянуть и одинаковой тканью. Просто в этой работе я делала одни камни темной тканью обтянутые, другие светлой тканью обтянутые, равномерно их распределяла по работе, и это добавляло свой, конечно же, дополнительный эффект, потому что одни камни добавляли больше светлых бликов, другие больше темных бликов. Здесь все зависит от того, как вы изначально задумали в своей работе это все сделать. Под каждый камень мы обтягиваем по такому же точно принципу, независимо от того, с какой тканью мы работаем, с какого размера цапами мы работаем, камнями. То есть принцип остается одинаковым. И вот можно увидеть, как дальше в работе мы их можем разворачивать в разные стороны. То есть смотреть так, чтобы рисунок был у нас уравновешен. То есть мы создаем вроде бы хаотичную, да, работу, но в то же время у нас есть определенный все равно порядок. Материалы должны быть распределены равномерно по работе. Также нужно подобрать и остальные бусины, стеклярус, которые вы будете потом использовать. И перед тем, как пришивать, вы еще можете это все снова выложить, снова посмотреть, насколько подвинуть, на какое расстояние друг от друга, как вам чередовать это все, потому что камни, крупные, объемные такие элементы, они задают общую картину, и уже между ними вы будете распределять остальные материалы. Поэтому этот момент очень важен, и вам нужно изначально сразу здесь хорошо поработать и правильно расставить акценты и распределить самые первые материалы. Далее мы подбираем уже те бусины, которые у нас будут использоваться. Но у меня где-то 5-6 видов разных бусинок, стекляруса еще, и то, что помогало мне создать эту уже плотную россыпь. Заранее вы тоже можете посмотреть приблизительно, где какие материалы будут у вас находиться. Желательно самые крупные бусины также распределить равномерно по всей работе. Вот, и уже мелкие бусинки и стеклярус, они могут уже более хаотично заполняться, просто соблюдая порядок
чередование цвета и разных форм рядом друг с другом. Пришивать камень я начинаю сразу с центрального камня, который задает основное направление и от которого мы уже будем выкладывать все остальные камни. Сначала я делаю закрепку, ввожу узел на лицевую сторону и обязательно закрепляю нить. Все точно так же, как мы делали с вами в первом модуле при пришивании маленьких шатонов. Точно так же мы сейчас будем пришивать и камни крупные. И давайте еще поближе посмотрим, как я делаю уже закрепку так, чтобы изнанка у меня оставалась чистой.
То есть мы пришили, и потом под камешек я продеваю иголочку, и сначала я сделала с одной стороны закрепку, и потом я делаю с другой стороны закрепку. Камень можно приподнимать немного, для того, чтобы было удобнее продеть туда иглу. Нитью я работаю 2 сложения. И заканчиваем. Этого будет достаточно для того, чтобы камень хорошо держался. Далее я по краю пришиваю кружево, сеточку. И обратите внимание, что с другой стороны сеточку я тоже фигурно вырезала. И теперь все по краю нужно прошить. Дальше переходим к пришиванию бусин. Я равномерно распределю бусины бежевого и серого цвета. Бусина размером 8 миллиметров у меня была использована в этой работе. Можно было взять и 6 миллиметров, но я решила взять те, которые будут покрупнее.
И обратите внимание, что узелок я делаю закрепкой просто крючком. Так надежнее, в принципе, и быстрее, чем делать ее иглой. И теперь переходим к последнему этапу, когда нужно заполнить уже мелкими мелкой фурнитурой промежутки между нашими крупными бусинами и камнями. У меня стеклярус 1 сантиметр, стеклярус 5 миллиметров, потом бусины продолговатые, граненые, и круглые цилиндры со стразиками. Делая такое заполнение, все равно важно очень обращать внимание на правую и левую сторону, насколько равномерно у вас распределена фурнитура, потому что если вы все-таки неравномерно что-то будете распределять, то может быть не совсем гармонично в итоге это все будет смотреться, потому что вы где-то можете перебор сделать более темным цветом, например, если мы положим больше черного стекляруса, а где-то мы положим больше белого стекляруса, то работа может получиться пятнами. Поэтому следите за тем, чтобы все чередовалось равномерно. То есть вроде бы у нас и хаотично все лежит, но в то же время есть определенная система, то что чередование идет равномерное, и хаоса в принципе нет. Есть определенная система, по которой мы чередуем материалы.